Друзья, вы на канале Христи. Сегодня 8 марта мне бабушка сделала очень классный подарок. И вот он. Это лол серия Томсы. У меня в жизни не было лол, и поэтому сегодня мы будем распаковывать эту большую коробочку. И распаковываем один шарик, потому что сегодня праздник, и одного шарика мне хватит. А второй я завтра распакую. И вот и так далее. Посмотрим, что мне попадется. Начинаем распаковывать. Я на всякий случай взяла ножницы. Начинаем распаковывать. Не знаю, как ее распаковать. Ага. Вот. Все-таки ножницы мне нужны. Кстати, вот какие тут могут попасться питомцы. Разные, вот хомячок есть. Так, давайте откроем. Я только что поняла, что это подделка. Подделка. Ну, ничего страшного, мне даже подделка. Это класс. Он такой большой. Ничего страшного. Давайте его рассмотрим. Да, как всегда, но косточки нету. Это внизу нету. Ладно, ничего. Давайте начнем распаковывать. Unbox me. Откроем его. Так, давайте откроем его. Попробуем по замочку открыть. Я не уверена, что он откроется по замочку. Замочек. Да, но как я и ожидала, но открылась не по замочку. Ну, это было понятное дело, потому что так, от первого слова мы ничего не видим. Хотя указано, что должна быть подсказка. Нет, подсказки никакой нет. Вот второй замочек. Второй почти по замочку открылся. Так, открываем. Я уже вижу шарик. А вот и подсказка. Подсказка хорошо лежит. Вот так вот належала шарику. Cat плюс dog. Cats, Ralph, Dogs, Droll. Я понимаю только Cats и Dogs. В общем, вот такая вот подсказочка нам попалась. Следующий слой. Вот это уже виден шарик. На камере он более желтый, на самом деле он не такой яркий. Так, я подумала, здесь уже замочка нету. Так, открываем. И тут я вижу наклеечки. Ну, только это здесь тоже почти замочку. Наклеечки. Что делает она? Все, наверное, знают. Так, вот сам шарик. Тут никаких крышечек, ничего нету. Нет, ничего нету. Так, давайте открываем шарик. Лол и да. Вкладыш. Давайте посмотрим сам вкладыш. Тут книжечка есть. Сам вкладыш. Вот. Ух ты, смотрите, тут хомячок есть. Друзья, смотрите, тут есть хомячок. Ну, вообще мне нравится. Так. По идее, здесь должен быть песочек. Да, здесь есть песочек. Смотрите, как и должно быть песочек с какакулей. С какакулей. Тут, кстати, должны быть тапочки еще. Так. Сама игрушка довольно хорошая, но, опять же, голова от этого от тела отсоединена. Сейчас подставим.
Это кто? Ага, я нашла. Это Бонни Вишес. Мне попался кролик, смотрите. Кстати, очень хорошо прорисовано, хотя это подделка. Такой милый. Ой, тут остатки резины сейчас. Вот, остатки резины мы сейчас обрежем, чтобы была хорошая игрушка. Вот так вот обрезали, и все хорошо. Вот такой милый тут кролик. Классно. У него, по-моему, есть сережки. Только я здесь не вижу никаких аксессуаров. Ну, по идее, должны быть еще аксессуары. Только где они? Нет, я точно все смотрела. Ну, вот есть бутылочка. Вот бутылочка. Довольно мягенькая. Не очень хорошо прокрашена, но прокрашена хорошо, но немного заляпана. Такая бутылочка. Мягкая. По идее, наверное, тут должны были... Да, тут должны были быть сережки, но я не вижу почему-то сережек. Так, тут должны были быть сережки, но почему-то их нету. Ладно, это ничего страшного. Вот такой кролик. И вот такой совочек с кошечкой. Давайте сейчас откроем песочек. Вот, кстати, ручечка от шарика. Вот ручка от шарика. Бортиков здесь нету, это понятно, потому что это серия других. Такой милый кролик, даже не похоже на подделку. Ну, тут видно, что головка мягкая, но так не похоже, мне нравится. Так, давайте открывать песочек. Мне насморк, потому что я болею. Она ко мне прилипла. Открываем песочек. Смотрите, она прилипает ко мне. Это такой бардак. Открываем. Ух ты. Да. Это обычный кинетический песок. Давайте лопаткой откопаем его. Ой, он посыпался. Ай-яй-яй, давайте его вот сюда вот лучше. Так, и если там нету тапочек, я буду в шоке. Нет, к сожалению, там тапочек не оказалось. Это понятно было, потому что тут не надо ему тапочек. Ну, его здесь не нарисовано, это было понятно. Так, закрываем обратно песочек. Сейчас. Так, мы сейчас собираемся уходить уже. Так, вот песочек мы закрыли. Ложим его обратно. Сейчас попробуем напоить нашего малыша. Я сейчас проверила, он не плюется. Он плюется, не плачет, не меняет цвет и не писается. Вот. Если вам понравился этот обзор, подписывайтесь на мой канал Христи. До новых встреч. С праздником. Пока.